Ну игра была, конечно, очень непростая. Всегда особо, ну, как бы обидно пропускать под конец первого тайма уходить в раздевалку со счетом 1-0, проигрывать. Но ну, поэтому, как бы, это тоже э, своего рода большой удар на команду. Ну мы вышли второй тайм, ну играли очень, очень неплохо в обороне, но ну, компактно э, были моменты, ну пенальти, как бы не забили, это футбол, поэтому, ну, если бы все бы забивалось, было бы неинтересно, поэтому, как бы будем, ну, делать выводы над ошибками и двигаться дальше. Наверное, там, ну, может, при счете это 1-1, там, да, ну, все было бы хорошо, забили. Я думаю, мы бы, ну, вытащили эту игру и уехали бы, ну, с тремя очками отсюда, как бы, это мое мнение. Ну, это футбол, и еще раз повторяюсь, Будем делать выводы и уже как бы готовиться к следующей игре. Играл и в полузащите, как бы, и ну, в нападении я могу как бы, свободно играть и на той, и на той позиции. Просто нападающих, наверное, чуть-чуть ближе, мне как бы, ну, может быть, поэтому, ну, потому что я на, на этой позиции играю чаще, чем в полузащите. Ну а так как бы ну, вышел, ну, знал, что мне делать, и, и все как бы ну, неудобств, таких их не было.